Привет, друзья! Я хочу вам рассказать о природном сероводородном источнике, который находится в 25 минутах езды на машине от Тель-Авива. Природный сероводородный источник включает в себя большой комплекс, состоящий из гостиницы, массажа, бассейнов разной температуры, также бассейн с обычной водой на улице, шезлонгами, кафе. На самом деле территория очень большая. Дальше в видео я вам покажу все это. Место называется Хамей Гааш. Еще его называют спа-клубом. Среди большого перечня услуг сюда категорически запрещается вносить оружие, стекло, алкогольные напитки, хотя при этом они ведут торговлю вином. Я точно это видела. Дальше все подъемы, спуски оборудованы так, чтобы могли туда проехать инвалиды, туалет для инвалидов, спуск даже в бассейны для инвалидов. То есть мы остались очень довольны и приятного просмотра. Здесь есть вот такая вот большая поляна, и таких мест очень много. Вот там мы сидим. Маринка, привет! Марина у нас уже второй раз в кадре. Вот такая красотища. Есть вот такой бассейн летний. Идем в середину. И вот мы заходим. Здесь есть вот такая вот раздевалка, ну как вешалочка для халатов. Это когда ты выходишь с этой ванны, скажем так, душ. Ой, здесь люди смотрят на меня, будут злиться. Ну, в общем, вытяжки. Потом температура написано сколько. Ну и, в общем, вот стулочки и прочее. Вот такие вот ванны сероводородные. Пошли дальше. Кругом плитка. Потом при этом в здании, скажем так, есть вот такой магазинчик. Здесь можно приобрести все необходимое. Заходить мы не будем. Кстати, плюс в этом Хамей Гааш, что там можно спускать детей и людей с инвалидностью. То есть есть специальные кресла. Вот еще один под навесом тоже. Но здесь более теплее. Здесь под навесом тоже самая вода с разными температурами. Вот есть 36, следующий бассейн 39-40, и вот последний 37-38. Почти в каждом мы были. Людей уже не очень много. Прикольно, что есть вот такая доска. Здесь, значит, сказано, что обязательно должны быть в купальниках, в общем-то. Обязательно принимать душ. Потом 10 минут купаться всего лишь в ваннах сероводородных. Полчаса отдыхать, потом не кричать, колющие, режущие предметы тоже нельзя использовать. Дальше беременным и больным сердечным заболеванием тоже нельзя. Дальше с телефонами, по-моему, и детям нельзя здесь быть. Дальше идем. Комплекс очень большой. Здесь вот на улочке можно сидеть, это тоже бесплатно, что вы заплатили только на входе. Вот такая вот красота тоже за окном. Есть вот такая вот баня в бочках. Это стоит дополнительно 60 шекелей, если вы хотите. Ну, очень классно. Но мы там не были. Идем дальше. Такие кресла. Здесь вот так вот оплачиваешь. 5 шекелей, да, или 6? 5 шекелей. Похож на наш массажер, кстати, да, который за спиной. Можешь здесь посидеть сейчас. Значит, здесь у нас сухая баня, такая украинская, скажем так. Здесь мокрая баня, очень классная, мне больше нравится. Здесь ты омываешься просто. Часы кругом. И дальше есть душ Шарко. Если кто не знает, это сильный напор воды. Вот такие две большие комнаты. Они, по-моему, на 2, 4, 6, на 7 человек. Кругом плитка, красота такая, в общем-то. Дальше
при комплексе есть столовая, не столовая, кафе, не кафе. Ну, в общем, сейчас посмотрим. При входе нам не разрешали приносить с собой стекло. Но здесь и пиво, и вино, в общем, не разрешали. Ну, здесь все есть. Вино здесь тоже продают. В середину заходить не буду. В общем, такое вот. Пахнет булочками. Все оборудовано проходом для инвалидов. Здесь раздевалки такие. Комплекс очень большой. Да, сколько стоил билет сюда? Это со скидкой. А без скидки не помню? Вход в это место, в Хамей-Гааш, на одного человека стоит плюс-минус 100 шекелей. У большинства израильтян есть скидки от армии и прочее. По приезду в это место мы не очень-то понимали, куда нам брать вещи, где оставлять их, в общем. И мы оставили их просто с собой. То, что мы сняли, да, и мы взяли с собой. В общем, обложились вокруг, но когда мы уже собирались домой, как в женской, так и мужской раздевалке есть фены, понятно, туалет, и все это понятно и ясно, зеркала. И большая стена такая длинная с ящичками. То есть, если есть место, вы можете положить свои вещи, закрыть под ключ и ни о чем не беспокоиться, идти взять с собой самое необходимое, вплоть до того, что телефон оставить в ящике. Ну и в общем вот так вот. На улице там очень красиво, все зелено, чисто. Конечно же, трава где искусственная, где настоящая, деревья с маленькими китайскими мандаринками украшают эту зону. Вот. Ну, в общем, местность достаточно большая, но при этом как будто глухая. Если выйти на улицу, то ни домов, ничего рядом нет. Но, в принципе, все равно нам все приезжают на машинах. И нам рассказывали о том, что туда приезжают бабушки и дедушки, но на самом деле мы остались под впечатлением, потому что раньше ездили в Хамад-Гадер, там, в принципе, неплохо, но там меньше места, чем в этом месте в Хамей-Гааш, но там побольше, наверное, да нет, молодежи везде одинаково, в принципе, ну... Плюс в том, что в этом Хамей-Гааш там больше всяких развлечений. То есть бани разные, мокрая, сухая, массажи. Ну, все я это показывала, все это вы сейчас видели. Всем, кому было полезно мое видео, ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал. И всем пока!